Всем большой привет! Меня зовут Юля. Добро пожаловать на мой канал. И это уже мое третье видео из серии, где я делюсь своими новинками. Если вы смотрели мои предыдущие видео, то знаете, что за последний месяц у меня появилось целых 5 новых раскрасок, как и Ашет, так и много авторских томиков. И я решила сделать на каждую раскраску отдельный обзор. У меня уже вышли ролики с обзором нового тома Ашет «Ведьмы, маги и колдуны» и авторского тома по сериалу «Бриджертоны». А сегодня у нас на очереди раскраска, которой я точно не планировала пополнить свою коллекцию. Ну, точнее, я даже не знала, что она выходит, не знала об этом авторе. Это была просто спонтанная покупка. По-моему, я листала ВБ и как раз-таки планировала заказать там раскраску. По-моему, даже выжидала светлые сказки. Да, я только заказала светлые сказки, и мне в рекомендациях попалась данная раскраска «Обратно в детство. Девчачьи истории. Том 1». То есть я еще заметила задолго до того, как ее начали массово скупать, массово показывать. Меня привлекла не только обложка, ну, согласитесь, она отличается от всех тех, к которые мы с вами привыкли. Здесь просто буйство красок, не знаю, взрыв какой-то неимоверный. Просто смотришь на эту обложку и, ну, хочется точно посмотреть, что там внутри. А внутри там все еще ярче, еще красивее. Так что я посмотрела все ответы, и меня один ответ просто подкупил. И я не смогла пройти мимо. Ну, как сказать, я вам скажу, какую иллюстрацию я очень хотела увидеть, точнее, героиню. И она на самом деле есть, по-моему, в одном авторском томе, но там мне не все картинки остальные нравятся. А здесь, даже несмотря на то, что некоторые мультфильмы я не смотрела или которые я не особо люблю, но все картинки сделаны настолько красиво, ярко и качественно, что просто невозможно не захотеть их раскрасить. Это было небольшое отступление. Давайте же наконец-то приступим к просмотру. Все картинки с вами обсудим и посмотрим лайн. Я также уже успела сделать здесь 2 иллюстрации и смогу поделиться, как мне качество бумаги, удобно ли наносить и, в принципе, свои ощущения при раскрашивании тоже расскажу кратенько. И когда мы с вами открываем раскраску, здесь нас встречает вот такой вот потрясающий разворот. Все девочки уже сказали, что он их отсылает куда-то в детство, к анкетам. Не сказать, что меня он к анкетам какие-то отсылает. Меня он больше, знаете, отсылает к каким-то журналам детским, по тем же «Чародейкам», по «Винкс», по «Братц» и «Барби» тоже. И я в детстве очень любила коллекционировать различные журналы. Особенно моя коллекция была обширна различными журналами по «Братц». Вот, но и здесь мы тоже можем прочувствовать ту самую атмосферу. И кроме того, что здесь все очень красиво оформлено, данные странички у нас носят познавательный характер. То есть, если это ваша первая раскраска, вы можете прочитать здесь краткую инструкцию, как раскрашивать, как подбирать цвета, советы и максимум пользы, так сказать, всего в 2 страничках. Так что, если это ваша первая раскраска, то создатели постарались, чтобы ваше раскрашивание началось уже с каких-то азов. Ну, а теперь давайте посмотрим наконец-таки картинки. Так, здесь нас встречает незнакомый мне мультфильм. По другим раскраскам я знаю, что это After High. Не знаю, поправьте меня, если это не так. Не смотрела этот мультфильм, не знаю этих девочек, но сразу хочу обратить внимание на линовку. Она здесь максимально приятная, и по мне так она очень приближена к кашетам. То есть, если в других авторских раскрасках во многих своеобразная линовка, то здесь прям вот, не знаю, очень комфортная, на мой взгляд. Плюс ко всему, здесь нет
обширного количества очень мелких деталей, которые как раз-таки заполнены авторами. Вот, допустим, здесь только губы и минимальные какие-то вкрапления. Потому что если посмотреть некоторые другие тома, вот будет у меня еще на обзоре один томик, и там очень много деталей, которые закрашены. И это не всегда удобно. Я понимаю, что авторы этим хотят облегчить нам задачу, то есть чтобы мы не залазили в такие мелкие детальки. Но, напротив, когда вы начинаете обводить эти мелкие детали, вы их или закрашиваете, или залазите, и вам все равно их нужно будет перекрывать. Ну или если вот, допустим, вот здесь маленький кусочек, и мы знаем, что здесь нужно будет подбирать цвет, мы все равно его закрасим этим же цветом, чтобы все было гармонично. Вот палитра здесь достаточно большая, хотя картинка кажется очень простой. Но это, скорее всего, еще за счет того, что у нас цветная здесь обводка, и во многих иллюстрациях здесь цветная обводка. И я намучилась с ней, если честно. Ну, как сказать, я на самом деле очень люблю цветную обводку. Мне кажется, она придает больше живости иллюстрациям. Хотя раньше у меня было иное мнение. Но когда ее много, то есть где, допустим, каждое платье, волосы, кожа, все в цветной обводке, для меня это очень тяжело. Допустим, если у нас идет кожа с цветной обводкой, там волосы с цветной обводкой, а все остальное черное, для меня это более комфортно. Вот. Далее у нас идет довольно-таки сложная иллюстрация, очень красивая, наверное, одна из самых красивых иллюстраций по Винкс во всех раскрасках, мне кажется. У меня, если вы знаете, была раскраска по Винкс авторская, но я ее продала за счет большой детализации. И здесь на самом деле такая приличная детализация, но мне нравится, как здесь выглядят девочки. Они очень красивые. Конечно, мелочевки здесь очень много точечек, блесточек, но мне кажется, я их просто закрашу и уже в конце понатыкаю, глядя на ответы. Благо, это очень удобно, что у нас все ответы представлены напротив, и не нужно куда-то в начало лезть или в конец, чтобы посмотреть и все сравнить. Тут тоже минимальное количество а, деталей, которые авторы решили залить. В принципе, как в ашетах. Так, здесь у нас довольно-таки простая иллюстрация как по лайну, так и по цветам, мне кажется, и по областям для раскрашивания. Тут у нас Ким 5 с плюсом. Это в детстве был один из моих любимых на самом деле мультфильмов. Где-то наравне с Том и Джерри, наравне с Чипом и Дейлом. Он почему-то всегда у меня шел именно после Чипа и Дейла, и поэтому мне нравилось его смотреть. Сейчас я его толком не помню, но создается вот приятная как раз-таки ностальгия по детству. Далее у нас еще одна незнакомая мне героиня, но, насколько я уже осведомлена, это Хельга из мультсериала «Эй, Арнольд», который выходил, по-моему, по Никелодеону. Я его не смотрела, но, несмотря на это, мне не очень, на самом деле, откликаются эти персонажи, их рисовка. Но именно эта иллюстрация мне нравится. Она очень классная, яркая. Очень классно, что у героини здесь какие-то есть эмоции, что это не просто, знаете, кадр какой-то просто как из фотосессии. В нем есть жизнь. И тоже, несмотря на то, что он выглядит простым, особенно вот по линовке, он максимально какой-то простой, но палитра, сами смотрите, тоже очень большая, как раз-таки за счет мелких деталей. Так, еще одна потрясающая картинка. Это у нас Анастасия из одноименного мультфильма. Я обожаю этот мультфильм, обожаю Анастасию. Знаю, что у Fantasy Mall вышла раскраска по Анастасии, но мне там, если честно, понравились далеко не все иллюстрации. И к тому же в сентябре у нас должна выйти полноценная раскраска от Ашет по Анастасии, поэтому я не стала брать ту раскраску. И, кстати, именно в ней подобная обложка. Очень мне нравится эта картинка. Количество, конечно, блесточек, звездочек здесь вновь у нас зашкаливает. Просто полный мэджик. А,
тоже, скорее всего, их буду закрашивать и наносить потом. Мне очень нравится здесь эффект вот этих рукавов прозрачных. Будет интересно попробовать их раскрасить. И палитра тут достаточно небольшая. Мне кажется, будет ее комфортно раскрашивать. Посмотрим. Так. Далее еще один мультфильм, который я не смотрела, это «Друзья ангелов», если я тоже не ошибаюсь. Видела уже подобную иллюстрацию других томиков авторских. Ну, я ничего не могу сказать, не сильно меня привлекает эта картинка, но это одна из немногих на самом деле в этом томике. А палитра здесь тоже очень большая. И на самом деле, конечно, удобно, что здесь можно вписать сразу свой код, но я так не делаю, потому что мне жалко. Не знаю почему, мне кажется, что я как-то некрасиво напишу, и это будет не очень эстетично выглядеть. Поэтому мне удобно все фиксировать в телефоне. Так, далее у нас, если память мне не изменяет, это Шига, тоже из Ким 5 с плюсом. Очень харизматичная героиня, антагонистка. Цветовой код простенький, но вот тут вот есть небольшая мелочевочка, над которой, конечно, можно будет посидеть. Но мне кажется, с тем арсеналом ручек, который у нас есть сейчас, особенно акриловых, сделать это будет очень просто. Классная, простая иллюстрация. И что хочу сказать, что мне не особо удобно было в этой раскраске, что здесь все страницы пронумерованы. То есть у нас в ашетах, допустим, если 50 иллюстраций или даже каких-то авторских, по-моему, томах, если у нас а, меньшее количество страниц, чем вот 100, допустим, то они пронумерованы только те страницы, которые нужно раскрасить. То есть 1, 2, 3, чтобы мы могли ориентироваться, допустим, когда записывали куда-то коды или когда отмечаем сделанную иллюстрацию. А здесь у нас все страницы пронумерованы, и мне не всегда удобно ориентироваться на это. То есть я, допустим, хочу раскрасить эту иллюстрацию, я вижу 14-ю страничку, хочу ее запомнить, а на самом деле она не 14-я, там, а 7-я. Вот, это единственный момент. Ну, это, конечно, не критично, все можно посчитать, просто вот такое мое наблюдение. И также хочу сказать, что очень удобно, что здесь цвета идут по порядку, знаете, по какой-то цветовой палитре. То есть зеленый зелеными, бирюзовый с бирюзовыми, серый с серыми и так далее. Потому что в некоторых авторских раскрасках я тоже уже успела заметить цвета в разброс, и это не всегда удобно. Не обошлись мы и без Totally Spice. Несмотря на то, что по ним уже есть отдельный томик от Hachette, их все равно включают в различные авторские тома. Тоже, смотрите, выглядит очень простой эта картинка. Ну, как-то максимально, мне кажется. Ну, что здесь фон, цветочки и девочки. Но палитра тоже очень большая. И, кстати, обводка здесь тоже черная, но это, мне кажется, еще за счет того, что у каждой девочки разные оттенки кожи, разные вот как раз-таки костюмы, тени на костюмах. И это создает такую большую палитру. Так. Вот эта иллюстрация меня очень купила. Фиона из Шрека. Наверное, одна из самых красивых Фион, которые встречаются тоже в авторских раскрасках. У меня есть отдельный томик по Шреку авторский, но мне кажется, там вот довольно-таки мало представлено Фионы, которая в человеческом обличии. Там больше других персонажей встречается, и также Фиона в образе уже у нас Огра. А эта картинка очень классная, и мне очень нравится, что здесь классный фон. Не просто, знаете, цветочки и абстракции. И здесь, кстати, очень много обводки. Мне кажется, будет очень классно ее повыводить. С нетерпением жду, когда я ее раскрашу, на самом деле. И металлики здесь, мне кажется, очень классно будут играть как на платье, так и на короне. Так. Эту героиню я тоже не знаю, но, по-моему, она из Синбада. Тоже антагонистка. И очень классно, что здесь сделали не только добрых персонажей, не только главных персонажей, но еще и злодеек. Мне кажется, это тоже добавляет особый колорит, потому что в детстве нас не только привлекали положительные персонажи, но и отрицательные тоже.
Очень классная темная палитра. Не знаю, как подбирать здесь на самом деле цвета. Мне кажется, будет интересно. Так, дальше у нас идет Леди Баг. Я тоже не смотрела этот мультфильм. Он выходил уже в момент, когда я не была ребенком, поэтому мне он, можно сказать, даже иногда отталкивал. В детстве у меня была такая история, что когда я вижу, что какой-то мультфильм, какой-то сериал очень популярен, я не могу его смотреть, потому что мне кажется, он очень заезженный. У меня так было с Винкс, я довольно-таки долго их не смотрела. У меня так было с дневниками вампира и с многими другими, на самом деле. С холодным сердцем у меня такая история была. Вот я просто не могла смотреть, потому что мне казалось, что это очень заезжено. Сейчас, конечно, я могла бы пересмотреть это, но не знаю. Мне кажется, это уже не мой формат. Но, несмотря на все это, картинка очень классная, проработанная, детализированная. Мне кажется, её будет тоже очень классно и интересно раскрасить. Так, а здесь у нас идут, целых 2 разворота. Первый у нас, конечно же, по Винкс, а второй по чародейкам. Как раз таки они с обложки у нас. И знаете, очень классное решение, вот особенно здесь, что у нас по центру нет никаких лиц, ничего нет, и как раз-таки классно показано противостояние Винкс и Трикс. Единственное, что меня здесь смущает, это какие-то болезненные цвета кожи у Блум и у Айси, мне кажется, они какие-то такие, знаете, сероватые. Ну и палитра как раз-таки за счет большого количества цветов кожи и разных нарядов очень большая. Не знаю, мне кажется, даже одна из самых больших здесь. Вот эта картинка мне тоже очень нравится. Я не особо тоже смотрела «Чародеек», потому что по каналам, которые крутили у меня, их не показывали. Там, знаете, я могла прийти к тете, у нее было спутниковое тогда телевидение, у нас это было, знаете, чем-то очень новым, неизведанным. И вот там как раз-таки по Джетиксу шли «Чародейки». И я к ней приходила довольно-таки редко, но иногда на них попадала. Классная, очень необычная иллюстрация, яркая и динамичная. Мне кажется, очень классно будет все раскрасить. Плюс я видела, что многие девочки раскрашивали эту картинку с металликами. Тоже, мне кажется, будет очень классно и волшебно. Вот, не знаю. Вроде бы развороты вполне неплохо открываются. Вот здесь немножко сложнее. Но за счет того, что раскраска не очень толстая, мне кажется, будет все таки проще, чем в «Ашете», потому что в «Ашете» у нас 100 страниц, и если мы там посередине раскладываем ее, то там просто невозможно никак пролезть. У меня уже такое было. Не очень удобно, так сказать. Далее у нас «Тигрица из кунг-фу панды». Тоже, на самом деле, не самый любимый мой мультфильм. Можно даже сказать, не очень любимый. Не особо мне нравилось его смотреть, особенно первую часть. Но какая же красивая картинка. Вот просто спасибо авторам за все эти детали, за всю эту красоту, за подобранные кадры. Вот просто. Даже если мне не нравится какой-то мультфильм, я смотрю на картинку, мне все равно хочется ее раскрасить. А это бывает крайне редко. Вот просто у меня, если есть там, допустим, мультфильм, который я не люблю, и мне нужно заставлять себя раскрашивать там какую-то картинку. А здесь я смотрю, и она просто потрясающая. Вот с нетерпением хочу тоже ее раскрасить. Так. Есть здесь у нас и Барби. Это, кажется, Барби и волшебство Пегаса. Очень милая картинка. Очень люблю этого мишку. Вот не знаю, смотрю на эту картинку, и мне хочется пересмотреть мультфильм. Очень необычная палитра. Несмотря на то, что это все у нас снег, он довольно-таки у нас такой серовато-синеватый. Мне кажется, будет довольно-таки сложно подобрать именно такие же оттенки. Но и интересно. Плюс тут и у самой Барби, и у медвежонка такая тень красивая, бирюзовая. Потрясающая красоты тоже картинка. Так, не обошлось здесь у нас и без Диснея. Газель из Зверополиса.
Тоже на самом деле ее не так много в ашетах. Я ее помню только в Girl Power, но так как он у меня в репринте, я ее, наверное, никогда не раскрашу именно там. А здесь вот прекрасная возможность. И очень классно проработанный костюмчик. Потрясающая дама. Так. Этот мультфильм я тоже не смотрела, но знаю, что это Gravity Falls, по-моему, Мейбл. У меня просто брат очень любит этот мультсериал. И тоже, несмотря на то, что я не смотрела этот мультфильм, и несмотря на то, что мне не знаком этот персонаж, но настолько классная картинка, просто вот восхищаюсь. Тоже очень хочется ее раскрасить. Здесь у нас новинка тоже от Диснея. Мультфильм, по-моему, «Прыгуны». И подобные иллюстрации есть в новом томике от Hachette, где как раз-таки у нас упрощенная линовка, где на каждый оттенок у нас только одна буковка, одна циферка. Вот, по-моему, кадр точно такой же даже. Но тот томик, мне кажется, я не буду покупать. Ну, хотя рука тянется, потому что там много уникальных картинок, и девочки все в восторге. Но я пока в раздумьях. Вот у меня есть такая тоже картинка. Так. Вот. Именно ради этой картинки, можно сказать, преимущественно я и купила эту раскраску. Прекрасная Роксана из мультфильма «Каникулы Гуфи». Один из моих любимых мультфильмов, одна из моих любимых героинь, наравне, наверное, с Гайкой и Рапунцель, не знаю, Белль. Просто меня в детстве она очень привлекала. И меня всегда удивлял тот факт, что ее нет ни в одном ашете. Хотя я знаю, что и Макс, и Гуфи есть, ее вполне себе можно было добавить в Микки и друзьям. Но почему-то, не знаю, создатели забыли, мне кажется, об этой героине, хотя она очень красивая, очень классная. И вот она вместе с Максом, по-моему, есть в одном авторском томе. Но ради одной картинки я не стала его покупать. А здесь, так как мне нравится очень много картинок, я решила, что мне надо. Вот, и я с удовольствием ее раскрашу, пока берегу. Но мне кажется, что наступит такой момент, когда я решу, что все, время ее пришло, и раскрашу. Тоже редкие героини. Это у нас тоже мультсериал «Элвин и бурундуки». Я его не смотрела, я смотрела фильмы. Тоже знаю, что есть фанаты. Мне на самом деле рисовка это не особо нравится, но это претензии тоже не к автору, а именно к самому мультфильму. Я пыталась его посмотреть, но как-то мне не особо заходит. Но это тоже. Мне нравится, что здесь собраны также картинки, где много персонажей. Можно и одного раскрасить, и другого. Ну, то есть не просто одна героиня у нас стоит в кадре, но здесь есть еще и другие персонажи. Так. Мы подобрались к моей первой готовой иллюстрации. Это у нас кошечка из Тома и Джерри. Вот такая тоже очень красивая картинка. Мне она безумно понравилась и своей простотой, и красотой. Вот давайте я вам сразу вот так ее сделаю, чтобы мы могли посмотреть именно уже раскрашенную картинку. Более подробно, скорее всего, расскажу о ней в «Раскрашен за месяц», который выйдет уже совсем скоро. Мне буквально вот осталось несколько картинок раскрасить, и можно уже, в принципе, снимать, потому что я понимаю, что больше я не успею. Единственное, что я скажу, это то, как легко здесь подбираются цвета. Вот просто очень классно. Авторы, не знаю, мне кажется, подбирали как-то эту палитру так, чтобы мы могли подобрать соответствующие маркеры. То есть, допустим, я смотрю на эти цвета, и я понимаю, что у меня это такой маркер, вот это у меня здесь есть тоже маркер, этот я могу использовать. И все в этом духе. То есть очень классно подбирается палитра, нет никаких сложностей. Ну, возможно, это просто очень легкая картинка, посмотрю более сложных. Но здесь я просто осталась в восторге, что все так просто и легко
подбирается. И на этой картинке я столкнулась с таким моментом, что у меня именно здесь очень полосили маркеры. Не знаю почему. Зеленые и синие, а в других раскрасках они у меня не полосили. А в этой раскраске два-три слоя, и все, и они у меня полосят. Благо, лак немножко скрыл это все. Но не знаю, с чем это связано. Возможно, я плохо маркеры взболтала. Но одно дело, когда это там, допустим, один-два маркера, но когда это вот раз, два, наверное, три, четыре маркера, которые очень сильно полосили, это как-то не очень классно. Ну, тоже, я не знаю, это или в бумаге проблема, или в чем, или в самих маркерах, не знаю. Просто это как факт. Обводка мне здесь очень нравится. Такая, знаете, толстенькая. Так. Вот это тоже очень красивая картинка. Это у нас Элина и Библ из Барби "Волшебная страна", мне кажется. Тоже очень красивая иллюстрация. Тоже, несмотря на то, что она такая как бы портретная, но все равно такой нигде нет. И Библ тут такой, как будто бы под кайфом. Очень классно. Не обошлось здесь и без My Little Pony, тоже такой популярный на самом деле мультсериал, но я его не особо смотрела. Может быть, знаете, пару серий. Но тоже, мне кажется, эта картинка прям могла бы стать разворотом, потому что и персонажей много, и мне кажется, их можно было сделать полноценным разворотом. Но даже несмотря на это, они здесь на самом деле очень простые. Мне кажется, будет очень классно вот подбирать все эти цвета. Джейн из Тарзана. Тоже очень люблю эту героиню. Тоже знаю, что насчет каких-то там разногласий с Диснеем Тарзана нет ни в одном ашете. Но спасибо авторским раскраскам, что мы можем насладиться этим мультфильмом в их томиках. Тоже очень необычный кадр, очень яркий. Мне кажется, очень классно будет его раскрасить. И еще одна готовая работа, которую я сделала буквально на днях, еще даже не успела покрыть лаком. Это у нас, насколько я знаю, из Looney Tunes кто-то. Какая-то зайка. Очень милая, красивая. Тоже на самом деле достаточно просто подбирались цвета. Единственное, я здесь немного изменила обводку. Мне кажется, она здесь темнее, чем на референсе. Плюс я заменила обводку на ее челочки, потому что мне показалось, что у меня нет такого оттенка именно в каких-то ручках или в пластиковых маркерах. А обводку делать брашем я не хотела, поэтому вот сделала вот такой. Мне кажется, это тоже выглядит более-менее. И в этой картинке у меня не полосили маркеры, хотя здесь тоже есть зеленые, есть фиолетовые, довольно-таки проблемные. Ну, не знаю, может быть, именно на той картинке у меня что-то не так было с маркерами. Камушки я здесь сделала металликами. Мне кажется, это классно. Я хотела сделать на самом деле еще корону, но мне казалось, что если я все сделаю металликом, оно как-то будет выбиваться. Поэтому я решила сделать акцент именно на камушках. Обводка здесь у меня довольно-таки широкая получилась, потому что я преимущественно делала ее плюсами, фланго и инфиартами. Ими просто сложно сделать тоненькие линии. Так, это Хельга из Атлантиды. Тоже очень классная, харизматичная дама. Но посмотрите на количество темных оттенков. Я не знаю, где их искать. Будем искать вместе. Да. Эту героиню я не знаю. По-моему, принцесса Сиси. Тоже какой-то мультсериал, который я не смотрела. Мне она на самом деле похожа на какую-то героиню из игры. Не знаю, вот какая-то у нее рисовка такая. Но тоже достаточно детализированная и сложная, мне кажется, будет. Так, и кажется, это последняя иллюстрация у нас. Если тоже не ошибаюсь, это Monster High. Тоже не смотрела этот мультсериал, он прошел уже мимо меня.
классная картинка, такая большая, крупная. Единственное, мне кажется, будет сложно подобрать ей цвет кожи, потому что он довольно-таки необычный. И, в принципе, насколько я знаю, в Monster High все цвета кожи довольно-таки странные, специфичные. Но будет интересно, мне кажется. И вот эти вот волосы тоже классные. Мне кажется, даже металликами можно попробовать их сделать. Мне нравится. И это у нас последняя иллюстрация. Здесь у нас есть пробный лист, где авторы предлагают нам расписывать маркеры, возможно, сочетание цветов пробовать. Но я не люблю портить раскраску подобными историями. И у меня есть специальный блокнотик, где как раз-таки я подбираю оттенки, подбираю цвета. И все в этом духе. Итак, какие же я могу подвести итоги по раскраске «Обратно в детство. Девчачьей истории»? Очень красивая, качественная раскраска, проработанная. Видно, что авторы заморочились с подбором картинок, что это не просто, знаете, какие-то рандомные кадры, а что они подбирались с каким-то трепетом, с любовью, потому что на них смотришь и фактически, вот не знаю, 90% иллюстраций хочется сразу же взять и раскрасить. Знаю, что вышел второй том девчачьих историй. Я его видела, но скажу честно, что мне не захотелось его купить, несмотря на то, что именно в нем есть иллюстрации из Bratz, которых я очень люблю. Но там достаточно большое количество персонажей, которых я не знаю. Там, по-моему, из аниме и еще из каких-то мультфильмов, которыми просто не знакома. А брать том ради там 80 картинок из 30, которые я хотела бы раскрасить, ну, знаете, не особо мне хочется. Вот. Но, тем не менее, мне кажется, та раскраска тоже очень классная. Ну, просто не попали в меня иллюстрации. А здесь я за месяц вот сделала 2 картинки, и мне хочется еще. И за последнее время, мне кажется, я стала все больше раскрашивать именно авторские раскраски. Мне все больше хочется туда залезть вместо ашетов. Так что большое спасибо за такую потрясающую раскраску. Я не устану повторять. Наверное, это одна сейчас из моих самых любимых авторских. Наравне с «Дневниками вампира» и «Бриджертонами». Вот мне кажется, это топ-3 моих любимых авторских раскраски на данный момент. Несмотря на то, что у меня их уже около 7-8. Да, если вам будет интересно, могу снять также отдельный видеоролик именно про все свои авторские раскраски, потому что у меня уже достаточно большая, мне кажется, коллекция их, и плюс у меня раскраски разных авторов. Можно было бы их сравнить, выделить как плюсы, так и минусы, и какие мне нравятся вот больше всего. Ну, больше всего, какие мне нравятся, я вам уже сказала. Так, я совсем забыла, что я не сказала. Это у нас Хаги Фан издательство. У них также есть, кроме раскрасок, много разных полезных штучек для раскрашивания, по-моему. У них представлены какие-то маркеры, ручки акриловые, стеллажи для маркеров и много всего полезного. Вот, я уже присматриваюсь, хочу, наверное, себе заказать стеллаж, потому что так, как хранятся мои маркеры, это просто беда. Если я все-таки решусь заказать стеллаж, возможно, я сниму видео, где я как раз-таки буду его заполнять своими маркерами и рассказывать про свои арт-материалы. Если вам такое интересно, тоже пишите обязательно комментарии. Я все услышу, все постараюсь снять. А на этом я буду заканчивать данный ролик. Пишите, понравилась ли вам данная раскраска, хотели бы вы ее в свою коллекцию или она прошла мимо вас. Я ни капли не пожалела о покупке. И даже если бы я ее увидела чуть позже, я бы обязательно ее заказала, уже посмотрев обзоры многих девочек. Всем большое спасибо за просмотр. Большое спасибо за обратную связь. Я читаю все ваши комментарии под предыдущими роликами с обзорами. Я стараюсь на все отвечать. Мне безумно приятно, что вам понравилась моя идея с фонами.
Буду стараться и дальше как-то разнообразить контент свой. Пишите, возможно, о чем снять еще видеоролики. Возможно, вам интересно будет посмотреть, как я раскрашиваю, какие-то советы. Возможно, вы соскучились по хобби-влогам. Их тоже могу снять в ближайшее время. Всем большое спасибо за просмотр. Пока-пока. Уже спешу снимать вам новое видео.